Здравствуйте, меня зовут Макарей Костя. Я очень люблю животных. У меня все связано с кошками и собаками. Тетрадки, рисунки и даже игрушки. У меня есть своя собака Линда. Она очень добрая, милая и любит поесть. А еще у меня есть свой котенок Уголек. Вы его видите, он очень маленький и симпатичный. Ему всего 6 месяцев. Мы нашли его в снегу, и он еле мявкал. Нам его стало жалко, и мы его забрали домой.